Не, Ребят, всем привет! Сейчас нам попался клан Южный Ветер. Мы сейчас играем с Южным Ветром, первого топ-клана. Ребят, я начал запись. Не знаю чё. Ребят, я начал запись. Это капец! Мы играем против Южного Ветра. Первый топ-клан. Если мы их сейчас дернем, это будет просто фурор. Ребят, настраивайтесь на то, чтобы их дернуть по полной. Давайте, ребят, все идем на 2, все рашим двойку. Окей, ребят, рашим двойку все. И медов возьмите побольше тоже. Не, нормально, 2 меда. Главное, ребят, не напрягайтесь, играйте как всегда. Егорка, здравствуй. Мы против Южного Ветра играем, Егор. Давай Первый я ставлю, топ-клан. я ставлю 200 рублей на Южный Ветер. Я запись сейчас записываю, тихо. Ребят, ранил. Я не загрузился, ёмана. Ребят, давайте. Тащим. Меня лагает. У меня из-за записи так лагает. Они за 5 секунд покидали. Но мы двоих расшатали. Ребят, еще раз, давайте через двойку. Ребят, сигнал. Двойку. Инженер, Мел, бери бомбу. Тёма прокида, ребят. Чего, ребят, давайте, мы плаем. Кто так метко слепки кидает, люди? Я убил одного из Южного Ветра. Вася как Они играет. рисуются. Ребят, однерку рашим. Присоединяйся, Прайс. Сейчас однерку Кто давайте. хочет Прайс, сильно иди к нам, ты очень нужен. Ребят, однерку рашим, давайте. Опрокидываем там полностью. Все гранаты просто выкидываете. Егорка, Давайте, в клан ребят. добавишь. За хищных. Валите их, у меня лагает. Мина! Эх, мина гадина. Нифига. Прайс, к нам. Быстрее. Ребят, просто надо собраться и все. Они на самом деле слабые, у Все, меня ребят, лагает. молчим, не волнуемся. Двойка. Не волнуемся, У ребят. меня лагает. Я не могу, ребят, я на месте стою. Южный 1, 2, 3 ветер. Да, Они все на нашей респе, двое. да, Ребят, Южный 1, 2, Южный 1, 2, 3. Я одного убил. Я тоже одного с гранатой, я крут. Ребят, у меня из-за записи нереально лагает. Го, потом РВ без записи. Один. И Обходим. меня заодно в клан возьми. Двоих, ребятки. Рез. Вариацион малой рез. Рез. Ставь, обходит сзади, ребят. Ой, да ну. Снесли. Ребят, заходят на плен. Ой, хорош. Идет. Я порвал Южный Ветер. Я 4 расшатал, ребята. Ой, через двойку все. Через двойку, ребят. Они на. Ранил. Они рашат, ребята. Ой, ребята. А вообще, ребят, они какие-то палевые. Да Давайте не идем палевные снимать. они. Давайте, ребятки. Ай-яй-яй, троих не зарашили. Еще раз все бежим на двойку. Медик выбегает первый. Его валите, не берите гранаты. Ребят, давайте в следующем раунде донаты возьмем. Да у них тоже дом. Ранил. Это харакири, если дон возьмем. Все, ребят. Как так можно оказаться? Я ставил мину в том еще раунде, она еще не исчезла. Это баг, чувак. Все, ребята, не на двойку. Она даже не взорвалась. Они на однёрке все. Офигеть. Меня лагает. Здорово. А как вы знаете, что видео записывают?
Я знаю. Как? Легко. Мой хороший. Ну, Куда хотя она бы, потом ребят, уходит? один раз порвали, сейчас будем без записи против них играть. Я сейчас по полной соберусь, короче. Просто расслабьтесь и играйте. Заодно со мной. Заодно со мной. Все, с вами был клан, короче, Хищные. Мы играли против Южного Ветра.